Всем добрый день, всем мирного неба над головой, всем 366, спасибо, что смотрите меня, подписывайтесь на канал, дальше будет еще интереснее. Последнее видео набрало около 3000 не только в YouTube-канале, и я выкладываю другие группы, и в общей сложности набирает, набрало около 3000 просмотров. На выходных я выложил видео, как с самого утра уже в выходной день вагон тащит аварийная машина. И в итоге... Оно собрало э, около двух тысяч просмотров. Э, оно входит, войдет в ТикТок и другие каналы, и многие люди смогут увидеть. Э, ну, что еще я хотел рассказать. Э, Наконец-то, ну, это так, по воде вилами писано. Насколько я понимаю, господина Левченко пустили паровозом. Э, на сегодняшний день на него было возбуждено уголовное дело. Вот. И по отмыванию денег. Там по одному пункту он идет, но там, если разгребстит, то там еще больше пунктов будет. Но это так. Все прекрасно понимают, что никто никого наказывать не будет. Господин Левченко находится за границей, по тому, что он многодетный отец. И он уехал за кордон. Это будет такое же наказание, как было с господином Ламбудским, как его наказали. Хотя кто-то кричал очень сильно, очень громко и ножками топотал, посадим так, что мало не покажется. Люди нас больше, вроде я не буду брехать, вроде больше 10 лет генеральным директором КПК в Постранс. Вы представляете, какие деньги утекли оттуда. С 2014 -го года пришла новая влада, был господин Майзель, я уже не помню, не буду брехать тоже, ну, хоть там пару уроков, был господин Майзель, потом там еще одна людина была, там месяц два-три, потом уже наконец-то ставил господина Левченко, и вот за пусть 8 лет, там 7, будем, будем считать, 7 лет э, под КП господина Левченко, вы розумієте, да, что людина, которая ніколи не мала никаких відношень до КПК в кто керував и кто учил воровать. Сторожили, которые там сидят, вот эти старожили учили его воровать. И как делать тендера, как они выигрывали, как они все и все это прекрасно Разумеют Ну, это уже дело Такое и я могу сказать только одно, что никто покарания не будет нести. Потому что, еще раз напомню, Левченко находится за кордоном. За кордоном. И это так все. Сейчас тихонечко спустится все на тормозах и продолжится дальше. Меня спрашивают по поводу метрополитена места Киева. Я не знаю, кого там поставили. Я сказал, я только рассказывал за КПК я рассказываю за тех людей, которых я знаю. Третий год уже делается реконструкция трамвайного полотна от трамвайного Подольского депо до контрактовой площади. До сих пор не сделано. Когда будет сделано, неизвестно. Сейчас у них ссылка идет на то, что много забрали путейцев на войну и работать никому. Ну, это опять очередная сказка КПК в постранс, потому что деньги разворовали, <свист> это все началось реконструкция, опять же, при господине Левченко. Э -э -э и, ну, а деньги там где, господин Левченко. Вот так мы и будем жить дальше. Уже произошло последнее видео, я еще раз говорю, собрало больше трех тысяч просмотров. Э -э и многие <свист> э -э звонили мне, там рассказывали. И я сам знаю, что уже на левом берегу даже есть не только на Борщуковке, но и в Место Киев, Левый Берег, то Тоже самая ситуация. Многие водители уже начинают выслушивать пассажиров, почему не працюет кондиционер. Господа киевляне, сервис вам покажу. Скоро вообще кондиционеров не будет. Их нема чем заправлять. Оно дуже-дуже богато стоит. Якось так. В 76.6. Подписывайтесь на мой канал. Дальше будет еще интереснее.